Всем доброго дня. Итак, в работе у нас Mercedes 210. Замена порогов. Ну, мы такие обрадовались сразу. Пороги якобы еще более-менее живенькие такие. Вот он, кстати, уже снятый порог. Ну, такое себе. Усилить поддомкратники надо в этой машине. Значит, здесь вон все такое корявое. Лонжерона нету продольного. Будет замена под профильной трубой. Там подвеска даже отгнила. Тоже надо будет что-то восстанавливать там. Да, вот отсюда смотришь, более-менее днище живое. Ну, не считая, конечно, вот этого вот. Но когда тут вскрыли, вот все настолько спрело, что страшно больно смотреть на этот Мерседес мечты. Там болото, вон вода. Тут оторвали. Какая-то шумка самодельная была. Короче говоря, машина изнутри просто спрела. Из-за неправильной обработки. Вот превратилась в такую хуйню. Извиняюсь. Там дырки. Сито полностью. Это только одна сторона. Ну что, Бог нам в помощь. Вот вычищаем, готовим все. Продолжаем ремонт Мерседеса 210 по сварочным работам. Вот так вот сейчас выглядит все это. Пока все прихвачено. Лонжерон полностью убрали. Вот эту перегородку. Эту перегородку тоже пришлось убрать, чтобы нормально запустить, потому что там сгнил, и если этого не сделать, то поступала бы вода, и замазать тут очень сложно было бы. Здесь уже понаставили латок, пока тоже все на прихватках маленьких. Здесь тоже все вычищаем потихонечку, помаленечку, работа двигается. Все, ввариваем порог уже полностью. К сожалению, не успел я снять, отсутствовал внутрянку, как усилили поддомкратники, но еще у нас спереди предстоит. Вот здесь вот мы провариваем сплошным швом, тут по точкам все. Здесь, значит, уже позаваривали, но профильную трубу будем лонжероны усиливать. Сейчас порог вварим и будем этим заниматься. Итак, закончили по Мерседесу уже тут много чего. Уже вварили сюда продольный лонжерон в салоне. Тут позашивали все. Порог вварили полностью. Кислотником залили. Завтра уже туда латку поставили. Торец запечатали. Здесь еще ничего не запечатывали. Уже машина завтра на яму станет. Потому что тут занято пока что. Ну и вот серьезная проблема будет непредвиденная такая вот с этим вот. Этого вообще никто не ожидал. Дырки прямо в салон туда под торпеду. Это, конечно, писец полный. По уму на торпеду снимать. Не знаю, буду согласовывать с хозяином автомобиля еще. Да, и тоже непредвиденная вот здесь в багажнике вылезла. Ну какая херня. Тут. Там просто жуть, что творится, блин. Вот такой вот
из Мерседеса, если за ним не ухаживать, вот в такой вот превращается все. Я не помню, показывал, не показывал. Вот с этой стороны что творится. Вот это тоже все восстанавливать будем. Ну вот, следующее видео по этой машине будет уже та сторона вариться, показываться. Уже машина будет на яме. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем спасибо. До свидания.